И всем привет, с вами Волтер и Саша 1.1 Ну только что я видео, только что начал Сегодня я буду снимать То, что как мы будем бегать по камням большим Возможно, я буду падать Но вы строго не судите Вы как видите Тут уже гигантские метры Пять Юбать, а, блин Так, пацаны Я пробую вот так вот Блин а, Приземлился хорошо Это тоже хорошо, то что тут бывает в мягкий Слой. Так. Ай, сука. простите, я упал. Находится это бывшая школа. Какая номер школа была? Не помню. Один-один. короче, 221 бывшая школа. Я учусь 221-й, только другой там находится. Сейчас снимай меня. Я тут один Ты раз так прыгнул. Так что свалился. Ну, бля, я тоже свалился один раз. Но это было не так больно, как семенов, наверное. Так, вот это уже... А! Так. О, смотрите, что я нашел. Красный. Ну, короче, полицейский лежащий. Все. Еще один. Так, поехали. Дальше снимаем. Так, пацаны. Это видео называется будет паркуром. Если что, мы выложим... Сегодня 0.3, у нас ровно Да. Ой, 2016. Да, 0.1, 0.2, 0.16 мы выложим видео. Ну Короче, сегодня уже будет на ютюбе. Так что смотрите завтра или сегодня. А мы пошли дальше снимать пакетики всякие. Вчера мы тут были с нашим другом. Тут вообще... Все со снега набыло. А сейчас что-то... Вот ель я вижу. И вы вот тоже подписчики. Так, заходите на мой канал, кстати, подписывайтесь на Саша 1.1 и на Волтера. Для меня, точнее. Потому что Саша хорошее видео снимает. Просмотр он набрал. А я почти не набрал просмотр. Потому что я еще не популярна. Я не популярные видео снимаю, но хорошего качества. Без звука, но только сейчас. Так, сейчас прыгнем. Так, так, так. Видите, упал. Здесь нечто. еще не а! Сука. Больно. Так, сейчас я. Сейчас снимаешь? Да. А, пач! Это я сейчас... Прикольно? Потому что прыгать... Вы видите, холмик? Холмик? Сейчас мы вернемся. Всем на время пока. Так, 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 так. Мы продолжаем. Мы остановились, просто притокнулся. Саша тут. Что И что-то там другое, я тоже притокнулся. О, ребяточки. Сейчас мы туда будем. Ой. Прыгать. А -а -а -а! И я свалился. Смотрите, в чем у меня урка. Это очень сильно, больно. Да. Ну, руки. Так. Валера упал. Да, я упал. Он, упал. Он, не, падает. Он не падает Да, да. ну я приземлился не так далеко. Руки да. Рук себе все ободрал. Попробуй еще раз. Саша, сними меня. Так. Это будет на канале Саша. Очень скользкий склон. Я опять сейчас упал заебалась. Извините, но как-то неприятно падать. Извините за матч, что ли. Ну, что я сказал. А, сука, больно. Неприятно. Так, люди, я прыгаю. А, наконец я не упал. Нормально. Вот тут КамАЗ едет. Надо прыгнуться, блять не ввалили. О, О, О ребят, у нас и портфель, надеюсь, не задавит. Хотя, даже за, это за временем. не должно. Мы еще посмотрим отсюда. Да вроде нет. Еще приближусь да, тоже. Бля, нам страшно, если честно. Надеюсь. Так, ребята, новую кучу засыпать буду. Давайте посмотрим на это говно с высока. Потому что он добрый. А хуй ты заберешься? Так, ребят, я за Семеновым быстро. Точнее за Сашей. Один-один. Я помялся ей. Сыпали новую грязь. Откуда берусь, не знаем. Хоть и бейте, ну вот их тут куча. Надеюсь, нас не прогонят. И надеюсь, вот эту гигантскую гору оставят. Она не сломается, потому что она очень большая. Вы видите, ну, дорогие? Я не могу я сейчас... ну, блядь, это что хорошо прыгать, конечно, но... Нет. Блять, Мы только что обосрались. Просто... Не знаю кто. Ну, нормально, Дорогие. Так. Люди дорогие, мы прячемся. Что, что делать? Либо на нас смотрит, либо нет. нет. Вроде нет. нет. Поднимемся. Потому что это не запрещено территория уже вовсе. Тут вчера квадрокоптер пропускали. Запускали который метр в длину. Да, кстати, тут только всего чего не найти. Вчера мы нашли разбитый телефон. А, бля, он жалко не работал. Снегу валялся, мы его увидели. И мы охуели. Извините. Был шестой, да. Он очень старый. Я думаю, он еще в А, нет, не iPhone шестой. iPhone Glooms US, который с нормальным экраном, но он не современный. Ребяточки. КамАЗ уезжает. Мы надеемся, что он заметит. Заметит, прогонит, пизда. Конечно. Ну ладно, пошли проверим, какую а, кучу он нам. Да, я буду двигаться медленно, потому что я уже руки разодрал. У меня вчера были перчатки, я тут гнал, падал редко. Кого хуй не знаю. Хотя не знаю. У меня что-то как телефон. Так, ребят. Он остановился, Юля. Да, и мы тут увидели сейчас. так мы сейчас с сашей убегаем нахуй. Так, Саша, убегаем. Потому что, блядь. проваливать. Хорошую кучу за сюда. Не маленькую. Может ещё раз вот уже ага. Это кажется там то ли кинули, то ли нет. Мухра и тут. Мы нашли такую. Мы, короче, нашли полную еще Кока-Колу. Кока-Кола была очень старой. И 1995, ой, 1998 года до 1900. Ой, это 2003-го. Мы охуели, что тут кола делала. Но кола, блядь, была такая белая. Мы охуели. Она была... Вода. Ой, вода. Коричневая. Так, этот, этот хуй убирается. Пошли дальше прыгать, Семенов. Кстати, вон покрышка какая-то там. Вон, видите? все приближу. Это покрышка, вот. От от машины покрышка. Сейчас еще одна синяя должна приехать. Так, Даже где? уже, уже, уезжала. Так, ну тогда спустимся вниз. А ты наши был все вчерашние сиды. Ну, мы не знаю, Семенов. Мой канал не такой популярен. Его канал популярен, потому что он такой нормальный. Хуйню снимает. Ну, как бы страшную хуйню. Да, и, кстати, вот там вот за, за забором. Это нам на юнатку, мы ее называем юнаткой. Там роботехника а, велась. Нас у... В Москве, в да. Не, не говори улицу, что дурак, что ли. Это запрещено говорить. Нет, не Это видео, ну ладно, скажем. Мы живем на улице Юнатов, дом 17. И все. Да. Подъезд два. Ха, я что? У вас Саша идет на втором этаже, у него хлипкая дверь. Через щели видно. У меня она Ай. На четвертом этаже. Такая же, как у меня У него деревянная, у меня железная, но она что-то как-то золотая ручка. Не, ну, придешь, идешь прямо. Тут нашли у моя дверь. А Семенова прямо есть, только прийти и коричневая. У меня черная. Тут везде у нас в подъезде черные. У Семенова давно не делали ремонт. Ну, потому что он живет-то э, не один. И мама его пока что не хочет менять дверь, потому что это займет ночь, день, сутки. Она ищет пока что компанию, сейчас уже забыла, не знаю. Так, ну ладно, продолжаем, поехали. Дальше. Ну, все, блин, уже прошу, уже утра, уже, уже ладно, ребят, ну всем пока. на все пора домой. домой уже. С вами был Волтер и, и Саша 1-1. Все, все до свидания.